Ну, снова вас витаем на Буковине. Такие первое запитання мета вашего визита, вашей команды сборной Украины ветеранской. Ну, если вы знаете, мы очень много ездим. И благодаря, конечно, нашему спонсору, это Сабутский Олег Михайлович, который любит футбол, который президент, вице-президент Федерации футбола и президент Ассоциации ветеранов футбола Украины. Мы очень много ездим, не только по Украине, вот сейчас только вернулись с Венгрии, буквально неделю назад были вены, играли со сборной Венгрии. Это... это... Э, Визит поведь был. Да. То мы играли в Ужгороде, это же первая игра была э, сборной Украины. И ответная игра была в Венгрии, в И это, конечно, очень интересно. И были в Канаде, играли. Тоже там диаспора нас хорошо встречала. Очень много разъезжаем. Сейчас буквально через три дня мы едем в АТО. На два дня туда будем играть. Поэтому у нас мы играем в сезоне где-то игр 40-50, если не больше. В последних матчах играл наш земляк, первый капитан национальной сборной Украины Юрий Шелутницкий. Як да. Как стали со стосунки с ним, какие Очень стукла, хороший, да, он был в Ужгороде, ездил в Будапешт с нами. Очень хороший игрок и хороший человек, это самое главное. Не могу вас не запитати про київське динамо, в чем включил на ваш погляд, як фахівця невдачи команды в останні часом. Ну вы знаете, я думаю, что таки, наверное, естественно, глубоко смотреть, потому что я думаю, что та трансферная политика, которая была у Динамо Киева, я думаю, она не, не укрепила. Я считаю, это мое мнение всегда считал и буду считать, что если легионер, он играть должен на голову выше нашего украинского футболиста. То ви вважаєте, що ви купівля Піндзор, Півари, чи це не підсилення київського динамо. Ну, якщо ви смертелі, скільки вони вже ігри, щоб на якомусь тому рівні, щоб вони сильно виділялися, я б не сказав. Би. Як ви оцінюєте перехід Ярмоленка в Борусю Дортмут і його перспективи в цій команді? Він правильно я команду обрав? Я думаю, що так, да, тому що, судя по іграм, як він грає і як він з ребятами взаємодію. Я думаю, что команда его приняла, самое главное. И у них, я так понял, хорошие отношения в команде у него с игроками. И он играет довольно хорошо на высоком уровне. Я думаю, что это его команда. Сборная Украины, закинчивание отборного цикла, ваша оценка. Чи повинен Андрей Шевченко продолжить работать с национальной сборной? Ну, думаю, наверное, дать шанс еще, потому что все-таки, если вы заметили, очень много молодых игроков. Они сейчас немножко обтерлись. Обились, как говорится, почувствовали, что это такое, это совсем другой футбол, когда сборная играет. Там совсем сборная играют самые лучшие игроки из своих стран. Поэтому там игроки очень высокого уровня. Конечно, Хорватия, понятно, там игроки очень высокого уровня, они играют в топовых клубах Европы. Поэтому все-таки мастерство там сказалось это повертатися в футбол як тренер? Я уже стал вам запитання три роки тому, тут, Как раз в маленькому ну, Знаете, я люблю работать, чтобы было задачи, чтобы были задачи, чтобы как-то интерес какой то было. А так, лишь бы работать, чтобы существовать, и чтобы команда без задачи не могла так работать. Вы часто бывает и на бухване, останнім часом. Знаешь, что у вас в Вышнежском районе есть друзья? Да, да, сегодня приедут на игру. Сейчас мы в Лужаны едем, и сейчас приедут друзья. Ну, конечно, здесь друзья вот... Смотрите, какой хороший отель, какая площадка хорошая. Вот сейчас мы были, мастер-класс провели с детьми. Для детей это автографы, там разные соревновательные моменты были. Для детей это очень. И, конечно, Йоси большое спасибо, потому что это наш друг, он помогает тоже нам, ветеранскому футболу. Любит футбол, поэтому большое, большое спасибо ему, что он принимает нас. Мы ездим сюда, какой хороший отель. И у нас просто здесь мы отдыхаем, просто как ветераны, нам здесь очень приятно находиться. Ну і наостанок, ваши пожелания буковинцам, буковинским оболевальникам? Их хочется бачити команду, наконец, высокого уровня. Ну вот хочется, да. На Буковине всегда бы были хорошие футболисты и за сборную играли очень много футболистов. Конечно, хотелось бы, чтобы Буковина играла в премьер-лиге, чтобы она выросла и показывала тот футбол, который был раньше футбол. Чтобы привлечь зрителей, потому что люди скучились по футболу. Потому что все-таки здесь на Западной Украине всегда были хорошие футболисты, хорошие команды. И всегда было очень тяжело играть против них. Поэтому пожелать им, чтобы все это возродилось. Ну, конечно, сейчас понятно, практически моменты, война идет. У нас очень, конечно, не до этого, как говорится. если вы заметите, тоже футбол немножко не тот стал. И мало зрителя приходит, и игра такая какая-то. Надо это все возрождать. А возрождать надо как? Свои люди, свои ресурсы. что делать, если такая ситуация в нашей стране? Надеемся, что это все закончится быстрее. И все-таки мы пойдем дальше. Уважаемые вам успехи, еще раз побачить вас тут на Буковине. Обязательно приедем, потому что у нас здесь друзья. Я еще раз повторюсь, у нас есть здесь. И поблагодарите президента Федерации футбола Буковины Орлецкого. Василия Григорьевича, который тоже очень много делает и с нами все время ездит и помогает ветеранскому футболу. Дякую.